Всем привет! Сейчас я вам буду показывать Clash of Clans прохождение. В прошлом видео я показывал первое прохождение, Плата называется. А сейчас будет называться прохождение Гоблинский лес. Вот, приступим. Сейчас я вам все покажу, объясню, где воск ставить. И все. Тут они уже побольше, тут уже вот это появилось, башня лучниц, вот это капушек нету. Вот, сейчас я вам покажу, как это все. Так, 3 варвара. Сейчас я еще всегда ставьте эти, не знаю, кто там у вас, лучницы или варвары или гиганты или воздушные шары. Если воздушные шары, сначала лучше убейте башню колдуна, она будет доступна только на 5-й ратуше. Вообще, как у меня сейчас. У меня 6-я сейчас улучшается. Вот. Вот я сказал вам, башню колдуна надо улучшить. Башню лучниц и военные... военные эти... воздушные обороны. То они могут шары убить и все. Один тяжело справляется. Сейчас мы выиграем скоро. Все, победа. Мы выиграли. Если понравилось видео, пожалуйста, подпишись на канал, поставь на колокольчик. Ссылка на ВК будет в описании. Заходите, подписывайтесь, добавляйтесь в друзья. 2 раза в неделю будем проводить трансляции. Будем все. Никого я добавлять никуда не буду, всех, не в ЧС никуда. Только я буду добавлять всех в друзьях, писать, вы будете мне писать. Также я создам группу. Заходите, все будут добавлять. И пишите мне, я вам тоже буду отвечать, что вы хотите. Так что всем пока.